Основные ошибки при монтаже ванной. Первое. Никогда не покупайте дешевую акриловую ванну. При ее наполнении ванна будет в середине прогибаться, и у вас будет щель вплоть до сантиметра. Второе. Сначала устанавливайте ванну и уже потом сверху заводите на нее плитку. Так ванна будет максимально герметична и вода не будет затекать за ее пределы. Третий момент. Покупайте ванну от стены до стены. Нельзя, чтобы оставалось какое-то расстояние, ее потом пытаться как-то заполнить блоками, гипсокартоном, сделать плитку. Там всегда будет скапливаться влага и впоследствии может развиться плесень. Обязательно подпишитесь на нашу инсту, у нас много полезных советов по ремонту и по дизайну.